В Китае снял интервью, очень интересное, на тему «Шелковый путь». «Шелковый путь» на данный момент это тема, в которую вкидываются миллиарды долларов китайцами. Их задача, чтобы поезд сейчас в Европу приезжал за 14 дней. И я в этом выпуске вместе с вами хочу разобраться. «Шелковый путь» — это все-таки некий ход для пиара, такой хайповая тема, либо это действительно работающий инструмент. И одного интервью мало, и я хочу послушать вместе с вами несколько точек зрений. Смотрите дальше и обязательно комментируйте все, что вы видите и о чем думаете. Большое количество людей являются теоретиками кунг-фу. Я даже этим людям говорил: ребят, вы стали классными инфопродавцами, но вы ни хрена не понимаете в Китае. Я говорю: чувак, ты, говорю, ничего не делаешь, тебе платят $5. Ну, реально, уже кидают прямо вообще. Если это работает, вживляете. Ну, иностранец здесь будет, это просто какой-то бомж. Чтобы прийти вот так вот всех просто положить. Все можно отбалансировать. Сегодня мы в гостях у Вячеслава Лысенко. Вячеслав – собственник группы компаний «Укркитай». На самом деле такое большое количество компаний, что даже все, наверное, и не знаю. Но самое главное, Вячеслав, я точно знаю, с которыми иногда мне приходится сталкиваться. Группы компаний «Укркитай», «Укркитай Communication», «Укркитай Логистика», «Укркитай Investment», «Miss China». Я хотел бы сегодня с вами разобрать такую вот, с одной стороны, хайповую тему на сегодняшний день, с другой стороны, и полезную тему, о которой много говорят и в Китае, и у нас, это «Шелковый путь». Как вы считаете, вот «Шелковый путь» сейчас работает или не работает? «Шелковый путь». Первый раз эта идея была озвучена, можно сказать, запущена в октябре 2013 году по инициативе Коммунистической партии Китая. Ну а если партия сказала нужно, то бизнес отвечает сделаем. И задача была объединить, то есть фактически два шелковых пути было рассмотрено как классические, это железнодорожный и морской. Быстрое соединение по доставке товаров народного потребления в страны Европы. И, в принципе, это было прозорливо, я могу так сейчас сказать. Почему? Потому что мы, как компания, которая поставляет достаточно большое количество, тысячами тонн товаров, мы очень сильно страдали в хай-сезоны, в осенние от авиафрахтов, потому что они возрастали иногда на 40, 50, 60%. И вот в 2019 году это первый год, когда у нас количество поставки через ЖД-транспорт практически сравнялось с авиа. И благодаря этому в Китае эта ситуация не только у нас. Первый раз в хай-сезон осенний нету повышения на авиафрахт. То есть ЖД-транспорт стал реальным конкурентом авиадоставки. Сегодня хочу вас познакомить с Дмитрием Петрулем. Привет. Дмитрий уже более 5 лет находится в Китае. Сейчас я являюсь учителем консалтингового центра «Шелкового пути» Сонмакс в городе Сиань. Мог бы ты детально немножечко рассказать по поводу «Шелкового пути»? Есть большая политика, внешнеэкономическая инициатива китайского правительства. Инициировал ее Си Цзиньпинь в 2013 году в Астане нынешней. Это риторика объединения рынков, настройки сухопутных коридоров из Китая в Европу. И она включает в себя два компонента. Первый – это экономический пояс шелкового пути, это то, что мы и называем шелковый путь. То есть это сухопутные наземные торговые коридоры. Да? И второй – это морской шелковый путь 21 века. То есть это, как я могу, я не аналитик, да, не политолог, не геополитик, но это, скажем так, захват в некоторой степени господства Китая в других странах путем инвестиций в инфраструктуру. Вот они, к примеру, там построили туннель в Киргизии, да, либо там атомную станцию где-нибудь в Африке. То есть они сорят деньгами таким образом, вот этим, то есть Африка, Европа и Азия. И вот где получилось, там получилось. То есть там что-то взяли, там поставили военную базу, да, в Джибути.
Там вот порт Шри-Ланки отжали себе очень красиво 5 лет назад. Китайцы поняли, вот вы поняли, да, то есть это настройка вот этих торговых коридоров и тому подобное, но китайцы поняли в один момент, что они настолько раскачаны, ты знаешь, как какой-то спринтер-бегун, да, вот который такой весь накачанный, такой массивный, ему нужно сейчас вот 100-метровку, вот он прям вообще весь, знаешь, именно вот такой. А ему говорят, беги 10. Куда я еще не успел? То есть китайцам им нужно пространство, куда им себя дальше впрыскивать. Вот, то есть основная его задача, как я понимаю, это уход и от морских отправлений Китая, которые сейчас преобладают, на железнодорожные ввиду того, что они считают, что там не будет нигде курсировать флот США, там не будет там где-нибудь там перед Суэцким каналом и выходом в Красное море не будет там этих сомалийских пиратов, там еще что, то есть это надежно. Тут мы можем контролировать. И вот, по сути, шелковый путь – это сухопутные железнодорожные отправки из вот Китая дальше в Европу. Поэтому на данный момент это очень конкурентная логистика. Фактически за 14 дней из центра Китая товар доставляется до центра Европы. Китай поставил это как на маршрутный автобус, который отходит в четкую дату, в четкую независимо, загружено, не загружено. И в этом, наверное, закон их успеха. А почему едет поезд в Польшу, а потом он едет обратно, например, в Украину? Товар. Потому что Украина, я считаю, в развитии шелкового пути, ну, можно сказать, проиграла свое географическое расположение уникальное. Мы центр Европы, и через нас шелковый путь просто обязан был проходить. Здесь много причин, начиная от безлаберного отношения нашего правительства к китайскому бизнесу и отношение просто потребительское, никому не секрет. Правительство Януковича занималось просто получением грантов, кредитов и спилило их. Правительство Порошенко не уделяло Китаю должного внимания и развитию, в том числе выгребало старые долги. Поэтому на данный момент мы имеем шелковый путь, который проходит мимо границ Украины. Дело в том, что поезд едет в Европу, на данный момент до Беларуси, он точно сейчас едет там за 2 недели, за 14 дней. Контейнер плывет порядка месяца, то есть там около 30 дней, там 30, 32, 33. И, соответственно, по срокам, да, но в Украину-то поезд не едет нифига 14 дней. В Украину это получается, тот же месяц. Да, чуть-чуть быстрее, там, по факту, там, на неделю, на полторы быстрее получается. Да. Нам же пофиг, в принципе, как оно едет. Нам важно с точки А в точку Б, за сколько оно приезжает. То, что оно едет в Европу за 14 дней, это круто. А то, что оно едет, например, в Украину, за те же там 30-40 дней, да, то чем оно от моря отличается? Не понимаю. За 14 дней с центра Китая поезд дошел до Беларуси. И после того, как мы перегрузили на украинский ЖД-транспорт, 12 дней поезд шел по Украине. От Белоруссии до заказчика в районе 800 километров, а с Чунцина до Беларуси, если не ошибаюсь, там в районе 8 или 9 тысяч километров. 8-9 тысяч километров китайский поезд прошел за 14 дней, а наш поезд 800 километров прошел за 12 дней. Скорость впечатляющая. Что касается, допустим, Казахстана и России, да, там все у них в принципе понятно, оно идет и идет. А вопрос дальше с Украиной, то есть у нас же нет прямого сообщения. У нас, к примеру, те, которые грузы из Китая, они в основном через Польшу, кто-то через Будапешт, кто-то через Германию, транзитом, да. То есть они приходят, ЖДшка туда, там на фуру, транзитятся и уже приезжают. Приезжают в Украину, в Польшу и обратно потом едет в Украину. На данный момент шелковый путь – это большие возможности для тех, кто хочет продавать товары в Китай. Потому что из Китая это контейнера, поезд едет с контейнерами, из Китая едет в Европу. Но возвращается он же не телепортируется в Китай. То есть он возвращается, и контейнера, скорее всего, могут ехать пустыми. И сейчас китайцы работают над тем, чтобы эти контейнера ехали не пустыми, а заполненными. Это вопрос
кто здесь будет ловить эти возможности и наполнять контейнера своим товаром. Проблема, с которой сейчас борется китайское правительство, это с загрузкой обратно. Так, для сравнения, допустим, загрузка с Малашевичей, китайские логисты давали нам цену порядка $1200 на контейнер по доставке из Польши до Китая. Ну, с учетом того, что если вы привозите в порт, вам надо еще доставить в центр Китая, то эта цена намного конкурентней и быстрее, чем морской фрахт. Но я знаю ребят, которые живут в Китае и общаются с крупными дистрибьюторами. Например, у меня был разговор вот в Пекине с моим другом, с Виталиком. У него есть друзья, которые являются самым крупным дистрибьютором водки в Китае. У них главный офис в Пекине. Он говорит, что они не хотят связываться с постсоветским пространством глобально, там, на какие-то там, выходить на какие-то договоренности, потому что каждый раз одни и те же факапы происходят. То, что там, для Китая по объему уровень нормы, для завода какого-то России и Украины это просто нереальные количества. И все захлебываются. То есть одна и та же проблема. Реально не могут делать объемы. Есть ли какое-то просветление, что, возможно, в будущем в Украину будет быстрее как-то проезжать или хотя бы через Украину? На данный момент ограничения по въезду сюда поезда, ну, в принципе, их несколько. Первое – это нежелание России пропускать грузы, которые идут в Украину. Это достаточно, ну, такой серьезный в обе стороны, ну, как и на импорт, так и на экспорт. Ну и второе, не особо наше правительство предыдущее этому уделяло время и внимание. Недавно был в Минске и ехал, видел знаки, переведены на китайский язык. Знаете, что президент Белоруссии сделал достаточно свободные экономические зоны, куда были инвестировано, если я не ошибаюсь, порядка $14 миллиардов, ну, технопарки. То есть, ну, фактически дал возможность китайскому бизнесу беспрепятственно зайти на белорусский рынок. Я знаю точно, что он даже, ну, сказал законодательно, что если кто-то из правоохранителей будет мешать, он лично будет требовать ответственность за эти вмешательства. Китайский бизнес все очень просто. Давайте возьмем Конго. Сначала 20 миллиардов инвестировало правительство в Конго в развитие инфраструктур. После этого следующим шагом инвестировал 20 миллиардов в частный бизнес. Теперь в Конго больше говорят на китайском, наверное, чем на локальном языке. Поэтому то же самое и в Беларуси. То есть им создают условия, даже то, что вы говорите, на уровне знаков, чтобы им было удобно как пользователям. А если им удобно, значит, ну, мы знаем с тобой Китай. Сюда приехало 2000, они позовут еще 2000, если им будет здесь хорошо. Я думаю, что сила в отношениях. У меня классные отношения есть китайцы. Допустим, вот когда у них праздник, да, 1 октября, у меня очень много вопросов по работе, да, но я не задаю эти вопросы в праздник. Ну, вот такие вот моменты, да, и тут нужно строить отношения, и вот именно вот с китайскими партнерами. Категорически не согласен с тем, что китайцы там плохие партнеры. Мне кажется, здесь вопрос уже каждого, там, уметь договариваться, уметь искать себе партнеров. Давай сейчас посмотрим вокруг, и там в Украине, России. Легко найти себе партнера? Ну как, найти легко. У кого-то на 2 дня, у кого-то на месяц, у кого-то на год. Как говорится, там $100 000 поделить можно, а миллион никогда. Да, это по поводу партнерства. Партнерство и с нашими там очень сложно построить. Вот через 5 лет, ну, иностранец здесь будет, это просто какой-то бомж. Реально, который просто никто. Вот я вот, ну, почему-то я думаю, что будет, ну, близко к этому. Не так прям, но близко к этому. Особенно это касается вот тех, которые, ну, вот этот рыночные там движения, вот эти все. Я думаю, что они здесь, вот сейчас
по моим, да, вот сведениям, с кем я общаюсь, у меня ж, в Санмаксе еще есть партнер китаец, именно в который сианский Санмакс. То есть там партнер китаец. То есть я понял, что, во-первых, нужно максимально инвестироваться в вот эту один пояс, один путь, и там за что-то зацепиться. То есть не сразу начинать зарабатывать деньги, но быть как-то, хоть прямо или опосредственно быть у этой темы. И второе, это нужен сильный китайский партнер. И если ты своевременно не инвестировался в сильные китайские отношения, это не говорится о отношениях, у тебя товар по хорошей цене, либо у тебя там новинка, а именно человек, который там решит твой вопрос. Но это тоже как определенная работа, которую нужно делать, развивать, поддерживать. Ну, к примеру, у меня есть программы, которые там мне высылают смс-ку поздравить с днем рождения. Это очень классная напоминалка. Невозможно вспомнить все дни рождения. Каждый день входить в какой-то список Windows или это намного удобнее, когда тебе пришла смс-ка с номером телефона, с напоминанием, что, как, история там по человеку. Поэтому в моем колесе жизни один из сегментов – это отношения. Ты должен быть, я так думаю, внутри себя готов инвестировать в эти отношения. Это элементарные беседы ни о чем. Это чай. Это прийти там на свадьбу, или поздравить там с днем рождения, или там, я не знаю, все вот эти просто обычные человеческие вещи, они это правда ценят. Это в них видно, я это уже через себя неоднократно пропустил, и есть китайцы, с которыми я там уже 5 лет, да, и до сих пор, то есть мы можем там 2 года не видеться, и вот так элементарные какие-то щелчки, вопросы. Что важно в отношениях? Ты либо там прогибаешься под китайцев, либо ты являешься полноценным партнером. Да. Самый правильный вариант – это быть полноценным партнером. Для того, чтобы быть полноценным партнером, нужно либо влить своих денег, либо делать большие заказы, да, либо делать крутую лидогенерацию для того, чтобы было очень много заказов, тогда китайцы тебя будут любить. А за что они будут тебя еще любить? За то, что ты там, не знаю, там с ними там выпил, да, может быть, на 2 дня полюбят. Но как дело коснется работы, то с тобой работать никто не будет. С тобой будут работать, если ты вливаешь бабки, либо ты льешь очень много заказов, то есть ты очень много покупаешь товаров. Это да, китайцы любят как раз это, когда ты у них покупаешь большое количество товаров. Таким образом можно доказать, что ты классный партнер. У меня вопрос, тоже, который не могу не задать. Инфобизнес. Вы знаете бизнес с Китаем изнутри, вот как он есть. Да? В ваших клиентах там, самые топовые компании там, Украины, и вы видите, что вот происходит. Вот какое ваше отношение ко всему вот этому, вот там, в картинке в общем? Я тебе скажу комплимент, да? Я считаю, что имеет право обучать инфобизнесу с Китаем только человек, который успешен сам в Китае. Я считаю тебя одним из таких людей. И ты, в моем понимании, если бы у меня попросили сертификат, я бы тебе выписал на право вести инфообучение. Потому что большое количество людей являются теоретиками кунг-фу. И я даже этим людям говорил: ребят, вы стали классными инфопродавцами, но вы ни хрена не понимаете в Китае. И ваши попытки продавать там на 10-тысячные стадионы информацию, они не стоят ничего, потому что вы продаете воздух. Ты продаешь знания. Знания, которые ты через себя пропустил. И каждый день пропускаешь. И каждый день мы знаем, что для того, чтобы стать мастером, надо потратить там, до 10 лет. От 7 до 10 лет работы в какой-то отрасли. Сколько ты работаешь с Китаем? Да, уже... Да. Вот, то есть ты точно уже наработал большое количество проб, ошибок, и ты уже точно знаешь мастером. Иногда китаец открывает рот, а ты уже знаешь, какой будет сценарий. Да? И это невозможно купить за деньги. Да? Поэтому, когда вот я слышу вот этих инфобизнесменов, которые, ихняя задача просто купить, чтобы у них купили тикет, а им вообще все равно, какой будет результат, лично у меня нету никакого. Я понимаю, что это... как плесень. Она выросла, и она уйдет. Для меня был очень серьезный инсайт по поводу вообще знаний, по поводу обучения, что вот обучающие программы, да,
только экспертности мало. То есть нужна еще правильная подача. Если ты находишься в среде инфобизнесменов, то ты можешь стать классным инфобизнесменом. Как ты считаешь, что более важно в курсах? Контент, либо вот это вот слово «зажечь»? Главное то, что приведет человека к результату. Контент – это по-любому. Продукт должен быть практический, выжимка знаний, многолетняя, экспертная, в правильном формате выданная и тому подобное. Но ты же понимаешь, что люди хотят Тони Роббинса, понял? Они хотят вот это. И им нужно научиться, мне кажется, что ты же понимаешь, что если, допустим, вот есть ты, у тебя классный контент, а вот если поставится есть ты, у тебя классный контент, и он еще и зажигает. Да, и вместе с тем люди хотят, чтобы их зажигали. Да? Потому что они хотят за это, они готовы за это платить. да. И они это хотят купить. То есть им реально нужно продавать вот это видение. То есть людям не нужно продавать вот эти рынки. Им нужна какая-то, но не только видение, а видение с очень крутой, скажем так, фундаментом экспертизы. То есть они знают, что вот они зажглись, и они знают, что за ними чуваки, которые в случае чего быстро решат их вопросы, они это проживут, и даже если у них не получилось, я уверен, что эти люди все равно кайфанули. Что отдавать в какой-то момент это тоже классно, но я не буду отрицать то, что инфобизнес для меня является частью лидогенерации, да, то есть это часть бизнеса. Это вин-вин, понимаешь? То есть сейчас это инфобизнес. В свое время, лет 5-7 назад, я помню точно, в 2008 году мы делали школу обучения, как работать с Китаем. Там ко мне приходили, даже с посольства, торгпред Китая приходил, Луан Чуншень в то время, приходил Сатурн, обучался у меня, Александр. И это было тоже, то есть для чего? На обучение мы не зарабатывали, но мы получали клиентов. Но и клиенты получали знания. Мы выжимкой давали им возможность не ошибиться. То есть мы им экономили деньги. То же самое ты делаешь. И плюс очень важно давать информацию, честную. Поэтому, когда ты даешь, лидогенерация у тебя происходит не по причине того, что ты продаешь знания. Нет, это так кажется. В самом деле, что происходит? Через твою компетенцию в этом бизнесе люди соглашаются с тобой работать. Люди покупают тебя, и поэтому они начинают работать с тобой и присоединяются в какой-то степени к твоему успеху по Китаю и минимизируют свои риски по работе с Китаем. То же самое делал я в свое время. Но просто пришло время, когда мне нужно уступить место таким, как ты, более решительным. Если я чего-то хочу, то мне нужно в правильную себя среду окунуть. То есть если я хочу стать фотографом, то мне нужно с фотографами, у которых успешными фотографами, нужно общаться, хотя бы пару раз в неделю встречаться с ними. Либо станьте миллионером и окружите потом себя миллионером, либо найдите окружение миллионеров, и через время вы станете миллионером. Условно, в стае успешных людей бежать намного легче и проще. И плечо единомышленника, оно иногда может помочь просто решить проблему, вот таким вот образом, советом. Я точно знаю, что я не потерял много миллионов долларов благодаря просто человеческому совету. Для меня есть важные, ценностные вещи. И вот я всегда, когда смотрю на людей, смотрю на партнеров, я смотрю на ценности. Это то, чему меня, кстати, европейцы научили. Смотреть на ценности. Крайне не приемлю старые подходы 90-х. Нужно мочить конкурентов. То есть это люди из 90-х, которых я никогда не пойму. Мне очень сложно понять таких людей. Новая генерация людей уже так не думают, и у них немножко все по-другому. Новые ребята, новое поколение, которое растет, совершенно с другой точки зрения. У каждого есть путь, и он им идет. И этот путь заключается не в мочить конкурентов, а сделать что-то свое, уникальное и идти своим путем. Да? И, соответственно,
Вот это самый успешный путь предпринимателя, да, нормального, здорового, когда ты думаешь про свой бизнес, а не про то, как мочить своих конкурентов. Ну, то есть, о чем нужно, как ты можешь вести бизнес, если у тебя болит голова не про свой бизнес, а про чужой бизнес. Я могу понять, но сейчас уже другая жизнь, другой мир. Сейчас все по-другому уже, и уже эти моменты уже не работают. Допустим, ты учишь человека заниматься боксом просто, да? Да. Вот ты его научил, и он занимается, и он умеет бить. А ты представь, в этом человеке еще просто в голове огромное видение, что вот у него просто один вариант. Если он не будет бойцом, то он просто умрет. Вот какой будет сильнее? Тот, который просто научился, ну ты ему класс научил, ты ему показывал, ты чемпион, ты мастер. Но ты не вкрутил в его сознание ключевую вещь, которую он будет нести внутри себя и потом дальше раскрывать. То есть людям нужно вот это. Вячеслав, можем что-то разыграть на канале? Мне только что пришла идея. Вы знаете, я большой любитель коллекционных чаев. В свое время я бросил пить и после нашел новое увлечение. Это коллекционные чаи. Они достаточно дорогие. Это как вино есть Петрусь, там дорогие. У меня есть такие же коллекционные чаи. То есть, допустим, упаковка чая может стоить там $200-300. Его, конечно, надо правильно пить, но это ты точно как китаист сможешь объяснить. Поэтому я передам тебе упаковку молочного улуна коллекционного, дорогого, ребята, от $350 за упаковку, порядка 150 грамм. Пожалуйста, разыграй, пусть кто-то достойный получит эту упаковку и с удовольствием выпьет правильный, классный чай и попробует понять, что такое Китай. Друзья, что нужно сделать для того, чтобы выиграть эту упаковку? Первое, подписанным быть на наш YouTube-канал. Второе, подписаться на Instagram Вячеслава. Вау, Инстаграм не знаю как, ребят, я бизнесмен той еще формации, у меня больше я активности проявляю в Фейсбуке. Друзья, подписаться, значит, второе, подписаться на Facebook страничку Вячеслава, она будет в описании. И третье, написать в комментариях «Я любитель чая». И рандомным образом мы выберем среди тех, кто напишет эту фразу, и все условия будут написаны под выпуском. Спасибо большое. Спасибо, удачи, ребят. Ребят, что я хочу вам пожелать, чтобы каждый шел своим путем, искал свою формулу, не принимал за чистую монету чужие фразы, чужие бизнесы, потому что подноготную вы точно не знаете, вы можете знать только какие-то поверхностные вещи. И очень важно найти свою формулу. Желаю, чтобы каждый из вас получал удовольствие от того, что он делает, и обязательно был именно в этом успешен. Вячеслав, приветствую. Я забыл спросить такой вот очень важный вопрос. Можно ли через вас отправить пробный контейнер, мой контейнер из Шэньчжэня железной дорогой в Украину? Посмотрим, ребят, что Вячеслав ответит. Может он или нет. Чуть позже ответит, я у него в чате спросил. Артем, отвечая на твой вопрос, можно ли отправить контейнер прямо сейчас? Да, можно отправить. Эта услуга уже работает в компании Укркитай Логистика. Можно отправить как целый контейнер, так можно и отправлять уже сборные грузы. Эта услуга работает, доступна. И, пожалуйста, Укркитай Логистика готова качественно и в сроки обслужить и вас, и ваш контейнер, и сборные грузы любого другого клиента из Украины.